Вітайте нашу ранкову гостю. Це Світлана Юрієва, художниця, керівник студії «Арт-Азарт», Так, навіть так може. No, ми я там не керівник. Ні, ні, ні. Я там гостя, викладач гостя, да, так. Але ви дуже добре знаєте Світланку, вона частенько з'являється у наших прямих ефірах і приносить нам щастя, тому що вона надзвичайно творча людина і дарує різнобарвні кольори. Про ті, які, от що щойно наказала Аня, який оберете для себе, таким себе й прикрасите. Сьогодні у нас цікава тема. Ми будемо говорити про котів, вчитися їх малювати. Чому коти Ну, як ви вже сказали. Котов любят все. Коты бывают разные, на любого зрителя бывают ласковые, дикие э, рычат, мяукают, ну, по-разному бывает. Поэтому мимо котов пройти невозможно. Даже те, которые аллергии, от них страдают, они все равно на них смотрят, вот э, на картинку хотя бы говорят: да, какой пухнастик, какой хорошенький. Поэтому недаром там, даже любимого человека можно назвать котом, да, котиком, ласково и так далее. Э, коты это. Олицетворение, наверное такой мягкости, нежности и иногда немножечко игривости. Поэтому мимо этой темы пройти невозможно и у нас. Мы, люди творчества, очень любим возвращаться в животный мир, да, подсматривать там какие-то темы интересные. Поэтому я с удовольствием вам сегодня покажу, как за две секунды сделать подарок. Не смс-ку прислать какую-нибудь там, скачать картинку, а какую-нибудь красивую котяру нарисовать, который всегда улыбнет вашего друга, любимого, знакомого, подружку и так далее. Угу. Давайте распознать. Для этого нам сегодня потребуется чернила, либо синяя тушь. Черную не очень советую, потому что ну, черный скучно. Лето, пора уже как бы и цветом заняться немножко. Вот такая у меня есть брызгалка замечательная. У нас есть еще при себе с собой большие кисточки, тоненькие кисточки. Это все техника, которая, материалы, которые нам помогут сделать кота быстро, легко и и схожим на кота. И веселого, скажем так. Ну, сегодня заказывает Лена. Какой сегодня будет кот? Ну, я всегда говорю, называйте своего кота. Ну, какой он должен быть? Добрый, ласковый, смешной? Какой? Я думаю, смешный. Такой веселый, смешный. Класс. Игривый какой-нибудь такой. Васька какой-нибудь такой. Ух. Поэтому. Наглубатый трошки. Да. Хамовитый такой. Первое, что мы делаем, смотрите. Это берем и просто смачиваем лист, брызгаем. Ну, побрызгали как цвет. И положили его вот сюда, чтобы он был такой мокренький. Что-то недостаточно побрызгали. А потом... Там, мокрый, мокрый. Да? Э он подсыхает. Пока мы там разговариваем да. с вами, он может немножко подсыхать. Он должен быть, это называется, состояние вогким. То есть он такой и не мокрый, сырой, скажем так. А дальше. Мне понадобится кисточка. Я ее смочила и окунула в чернила. Что нам дает чернила? Чернила, они вроде как черные, ага. да, сам говорит, само название. Но на самом деле с водой, когда встречаются чернила, они начинают менять цвет. И это сейчас мы увидим. Мы сделаем кота такого, как вы говорили, смешного, поэтому он у нас будет... Вы уже его бачите там, да? Видно, да? Видно, что я видно, делаю. Видно, видно. Видно, вижу, вижу. А, это большая кисточка. Мы большую кисточку поставили. Берем маленькую кисточку. И пока мы вот делаем пятнышки на коте, да, мы мысленно его уже начинаем видеть, смотреть. А, я всегда говорю, что попробуйте сделать так чтобы ничего не было лишнего то есть лишнее движение э нам говорит о том что мы э слишком много рассказываем потому что каждый зритель может в этом коте увидеть своего совершенно кота который будет для него интересен и мы берем маленькую кисточку и можем где-то себе помочь увидеть тот же хвост полосатый какой-нибудь э лапы он у нас такий где-то полосатий, где-то з п'ятнишками. А, до речі, Сята тепер не тільки сама отримує задоволення від малювання, від цього виду мистецтва, але ще й вчить цьому інших охочих людей, які зовсім не мають ніякого відношення так, до художнього мистецтва. Можна просто прийти. И да. зробити то, что вам давно хотелось. Помалювати котів, например, весну, приклад, морские черепашки. Я это прям вызовом в себе. Потому что ну, сейчас, вот, говорят, тренд этого года, ну, модно очень делать вызов себе и чему-то новому учиться. Вот я, допустим, пошла когда-то на школу предпринимателей художник да? для меня это был вызов и мне это было интересно я там нашла очень много хороших знакомств и до сих пор поддерживаю со всеми отношения очень хорошие вот это я тоже называю таким хорошим вызовом это не прыгнуть со скалы да а переступить через себя, в каком-то смысле тоже оказывается для многих это страх. Казалось бы, это же не опасно для жизни, это же ну, всего лишь рисование. Да, а а многие этого боятся. И я предлагаю вместо того, чтобы там с подружкой пойти э, в кино и наесться чипсов, я предлагаю, ну, давайте вы ко мне зайдете. И у людей получается. Потом мы берем ручку и можем какие-то детальки прорисовать, чтобы они были более понятны. Раз ми вже рісуємо такого кота, понятного і швидкого, угу. ну, поки світа рис... малює такі деталі, промальовувати, я хочу показати вже готових котів, так? які вже дороблені. А, це коти, як... как идеал, потому что это э, работы японского художника, и я их показываю как пример того, как одним росчерком кисточки, да, э, нажатием кисточки по мокрой бумаге можно создать идеальные вообще работы, и родок, давайте покажем. И у нас тоже сегодня будет такой хитрый код, который... У нас будет не гирше, я У нас буде більш смішний, скажімо так. Я його не можу підняти, тому що він тут ще немножко мокрий. До речі, у ваших вихованців не тільки ці роботи зберігаються вдома, на радість собі, улюблені або друзям і чоловікові, uh -huh. а навіть виставки робите? Да, так, я стараюсь тех э, девчонок, которые приходят часто, э, настраивать на то, что э, они все-таки умнички, и это надо им показывать. В первую очередь, э, одно дело, когда это говорю я им, а другое дело, когда говорит вообще совершенно прохожий, которого они не знают. Поэтому э, было решено, э, как любого художника или там, творческую личность, нельзя прятать в стол, поэтому мы решили сделать такую выставку э, в кафе Коко э, и э, организовали ее очень быстро напечатали работы э, к сожалению не оригиналы потому что оригиналы уже там и раздаренные и подарены сто раз поэтому сделали вот такую вот выставку и они сами услышали от прохожих от знакомых друзей э, и продолжают слышать отклики и понимают, что да, действительно они молодцы. Они совершенно не имеют никакого отношения к искусству, скажем так, да, это не их профессиональная деятельность. Но отдельные їх роботи там, где вони вкладывают душу, оказувати продолжают далі жити. То есть человек подходит и підходить і це настроєння забирає з собою. Вот она вона нарисувала э, парк, да приспритому каким-то очень теплим настроєнням. І це ж тепло унес зритель з собою. Вот это радує очень сильні. Це мабуть найголовніше. Навіть ці роботи можна так на листівках уже вітальних побачити. Да. Да, мы сделали такие открытки для того, чтобы они имели возможность ученицам дарить свои работы, свою радость людям, знакомым, друзьям, О, на работу отнести и так далее. вам на тему котов. Да, коты это такая любимая, излюбленная тема. Никак. Найпростейшая, найприятнейшая, найтикавейшая Наш. Вот такой у нас код готов, uh -huh. в принципе. Я предлагаю его оставить, но он такой минутный. Я просто специально хотела э, показать, что за одну минутку можно сделать что-то. Да, и вот эти вот э, точечки, вот дальше продолжаем. Они прямо. Синезави, а, они, оказалась? да, включаем фантазию. Первое, что я хотела бы сказать, очень часто в последнее время говорят арт-терапия. Uh -huh. Вот зачем, в принципе, приходят ко мне в гости рисовать? Для того, чтобы поменять свое настроение, отвлечься от будней, отвлечься от гонки за деньгами, выживанием, скажем так, откровенно, да. И я говорю всегда о том, что арт-терапия, ну, такого понятия, вот я отдельно не выставляю. Я говорю о том, что надо получать от жизни удовольствие. Рисуя, танцуя, спевая, ну, все, что хотите. Вы можете петь, вы можете танцевать, вы можете водить хороводы, но при этом не забывайте получать удовольствие. Вот две секунды уделите и я И уверена, будет вам я уверена что uh, даже не картинка, а сам процесс вас немножко отвлечет от uh, каждодневного приготовления Другие. ужина, Другие. гонки за деньгами. Там, там бумажок, цифр і так далі. Немножко отлікайтесь, міняйте своє настроєння в лучшую сторону. Ну, нехай такий це буде меседж, головний посил нашого сьогоднішнього дня на всю п'ятницю. Нехай вона буде вдалою, і нехай обов'язково цей день принесе вам задоволення. Я нагадую, що госте нашої ранкової студії була Світлана Юрієва, художниця. Спасибі величезне і цей кіт підтвердження її слів малювати Пішов може. кожен. Дякую, і дійсно за лічені хвилини була створена ця унікальна картина. Також більше нема. Дякуємо. Я нагадую, що сьогодні на календарі 23 червня, п'ятниця у цій студії для вас працювала. Я Олена Юдіна. За режисерським пультом працював Антон Коломіць. Хороших вам вихідних та яскравого літа. Побачимось.